Всем привет, ребят! Вы на канале Коллапс, и в этом видео я собрал, собственно, все редкие и мелкие такие детали, пасхалки из игры Alan Wake 2, которые в сети не очень-то широко обсуждаются. Так что, фанаты, приготовьте свой вкусный кофе, подпишитесь на канал и авансом поставьте мне лайк, ведь весь потребляемый вами вместе с кофе в качестве неких сладостей мой контент не имеет рекламы, не израсован политотой, не является family-friendly, а это очевидно плюс. Сага Alan Wake. Сага. Alan Wake? Сага. А что если... Отель Ocean View — собирательный образ из нескольких других отелей — Chelsea, Continental и Overlook. Челси, пожалуй, один из самых знаменитых отелей Нью-Йорка. В нем, как в родных пенатах, творили, жили и пили практически все американские и европейские знаменитости 20 века. Артур Кларк написал тут свою космическую одиссею, а Сид Вишес предположительно убил Нэнси Спанжен. Во время поездки в США в отеле также останавливался и Сэм Лейк, создатель игр Max Payne, Alan Wake, Quantum Break, Control. Неудивительно, что такое культовое место стало одним из источников вдохновений для проектирования Ocean View в игре Alan Wake 2. Поэтому тут появилась детально воссозданная лестница из Челси, одна из визитных карточек отеля-вдохновителя, и попутно у здания скопированы внешние балконы с их узнаваемыми коваными деталями. Центральный вход и внутренние помещения, кстати, тоже похожи. Многие номера отелей были на долгое время зарезервированы за различными знаменитостями. Например, в номере 205 до самой смерти жил поэт Томас Дилан. Это, кстати, единственный знаменитый и одновременно доступный для посещения номер в игре. Но никаких явных отсылок внутри обнаружить не удалось. Возможно, вам удалось найти какие-то детали в номере относительно этого. Тогда не стесняйтесь, пишите в комментариях. Кстати, лестницу из Челси вы могли видеть и раньше. В отеле, например, снимали несколько сцен из фильма «Леон». Внешний вид у Ocean View, по мнению игроков, подарил Continental, отель из фильмов про Джона Уика. Кстати, в реальной жизни это жилой дом. А дизайн ванных комнат явно вдохновлен отелем Overlook из фильма «Сияние». Уверен, многие сразу узнали полукруглый свод и отодвинутую занавеску, ну и, собственно, наличие ванной размокшей старушки как бы отсылает нас на что-то. Возможно, это намек на то, что в отеле Ocean View лучше не задерживаться надолго. Странная неоновая вывеска прямо вверх в темной обители является отсылкой к фильму Джона Карпентера «В пасти безумия». У обоих наших произведений схожие сюжетные составляющие, а фильм, как и игры Remedy, отчасти вдохновлен книгами Стивена Кинга. Фильм повествует о поисках пропавшего писателя, автора популярных книг, которые сводят людей с ума. Ближе к концу фильма, когда главному герою вроде бы удается покинуть странный город, он слышит эту фразу от ребенка прямо вверх. Эй, парень, вам газета нужна? Вы что, попали в аварию? Да. Покажи мне, где шоссе. Вон там. Эй, парень, ты слышал про городок Хоббс-Энд? В целом, если посмотреть фильм, то можно понять, что у него с игрой очень много общего, так что если не видели, то очень рекомендую. В кабинете Алана в темной обители над его рабочим местом висит чучело совы. Ее взгляд всегда следует за писателем, а смена положения головы происходит в момент, когда вы отворачиваете от нее камеру. Совы не то, чем кажется, знаменитая фраза сериала Twin Peaks, говорящая нам о том, что зло может скрываться в простом и обыденном. Совы не то, чем они кажутся.
Ведь совы — один из центральных символов сериала. Вокруг них концентрируется огромный пласт мифологии Twin Peaks. Эти птицы-оборотни, предвестники смерти, посланцы иного мира и проводники, которые непрерывно наблюдают за героями. Не зря она появляется каждый раз, когда на экране происходит что-то важное. В игре чучело совы, скорее всего, не только является ссылкой к Twin Peaks, но и символизирует темную сущность, ведущую непрерывное наблюдение за писателем и оказывая влияние на его воспоминания. Кстати, тут еще подумал, это можно интерпретировать как слежку Большого Брата из 1984, в которой государство, будем считать, что это темная сущность, устанавливает тотальный контроль над своими гражданами. В Америке даже существует награда Большого Брата, которая вручает за максимальные достижения в области нарушения права на личную жизнь. И, наконец-то, теперь это мое. И, как мы видим, именно нарушение личной жизни регулярно прослеживается то со стороны Алмы, то со стороны Саги или других обитателей игры. Но есть нюанс. Одна отсылка не противоречит другой, и, возможно, мы видим синергию этих двух пасхалок. Поделитесь своими мыслями об этом в комментариях. Мне нужна помощь ваша или же психиатр. Что ж, делать отсылки на Twin Peaks — дело неблагодарное, но по сути весь сериал является огромным референсом к играм про Алана Вейка. Сэм Лейк никогда не скрывал, что черпал вдохновение в творчестве Дэвида Линча, так что ограничусь лишь парой деталей, относящихся именно ко второй части. Остальное при желании предоставляю вам, мои внимательные зрители, упомянуть в комментариях. Гостиничный номер Алекса Кейси в игре практически копирует номер агента Купера в сериале. Дополнительные намеки на связь двух произведений дают разбросанные всюду чашки и стаканы из-под кофе, которые в Twin Peaks пьют без остановки. Гарри, открою тебе маленький секрет. Каждый день, раз в день, делай себе маленький подарок. Не планируй заранее, не жди его, просто пусть он случается. Это может быть новая рубашка, или послеобеденный сон в кабинете, или 2 чашки хорошего горячего черного кофе. А также заметка, написанная Кейси в манере диктофонных записей Купера. Последняя фраза и вовсе является практически прямой цитатой. В кафе «О Dear Dinner», которое само по себе является отсылкой на закусочную Double Air Dinner, появился новый элемент, которого не было в первой части игры, а именно панорамная картина с горными пейзажами. Аналогичное полотно впервые появилось в 3-м сезоне сериала Twin Peaks. Быть может, так Лейк проявляет солидарность с произведением своего кумира, который фанатам также пришлось очень долго ждать, а длина полотна символизирует долгий период ожидания. Но это как мысли вслух. В любом случае у нас получилась интересная пасхалка внутри пасхалки, внутри референса на отсылку, сверху напоминание посреди указания к большому пасхальному яйцу. Лучший друг и продюсер Алана и по совместительству чувак, который всех в первой части игры очень бесил, к сожалению, или же к счастью, не появляется в этой игре. Что сперва кажется странным решением, однако в квартире Элис можно найти несколько электронных писем от него. В одном из них говорится, что он вступил в благословенную организацию Blessed, даже не представляя, что она из себя представляет. В игре Control — это паракриминальная структура, занимающаяся созданием, использованием, распространением измененных предметов. В письме Барри есть намек на некие нехорошие события в Нью-Йорке и отмечается пристальное внимание к баре агентов ФБК. С учетом криминального прошлого Blessed, включающего убийство сотрудника бюро, можно предположить, что в письме содержатся намеки на будущие события в Control 2, ну или же в DLC. Также в главе «День оленя» один из горожан произносит примерно следующую фразу. «Жаль, что Барри не было в этой истории. Надеюсь, мы еще увидим его в будущем». Видимо, у Сэма Лейка на Барри действительно большие планы. В луже воды или некой субстанции темной сущности, используемой для смены реальности, лишь некоторые избранные солнцеликие игроки смогли увидеть силуэт Альфреда Хичкока. Быть может, Лейк решил таким образом увековечить в игре знаменитую фотографию с куклой Хичкока, плавающей в темных водах Темзы, словно в темной обители. В
кладовке телестудии можно найти вывеску шоу Гарри Гаррета. Это телепрограмма, на которую Алана вместе с Сэмом Лейком пригласили в 2008 году в честь выхода новой книги про Алекса Кейси. Данный эпизод шоу можно было увидеть в прошлой игре про писателя в квартире Элис. Наличие старой вывески на задворках телестудии может намекать, что мистер Дор не просто так появляется в темной обители. Именно в образе ведущего ток-шоу он целенаправленно воссоздал момент из прошлого писателя, хотя мог быть кем угодно. Но только зачем? Попытка помочь Алану что-то вспомнить или направить на правильный путь? В игре есть рукопись «Один остается без глаза», которая скрывает, как темная сущность взяла залог в виде глаза Одина в связи с тем, что нельзя просто так путешествовать между мирами, на что тот выругался: «Ублюдок, забрал не тот глаз». Сперва я не понял, что он имеет в виду, пока не обратил внимания на изображение группы в молодости. Оказывается, раньше Один в молодости носил повязку на левом глазу лишь в качестве сценического образа, а потерю глаза объяснял тем, что отдал его Мимиру, чтобы испить из колодца мудрости. Но потеряв глаз по-настоящему, пришлось этот образ корректировать. В интернете также есть теории, что глаз забрала не темная сущность, а Уоллен Дор, предполагаемый отец саги, но точных ответов игра не дает, оставляя место для интерпретаций. Надеюсь, мы узнаем больше в грядущих DLC. И раз уж речь зашла о богах Асгарда, не лишним будет упомянуть нашивку Poets of the Fall, которую носит на своей жилетке Тор. Как известно, прообразом Old Gods of Asgard стала реально финская группа Poets of the Fall, которая, собственно, исполняет в игре божественные песни. Таким образом, получилась приятная отсылка на самих себя, и на жилете рядом красуются сразу две нашивки, относящиеся к музыкантам в реальном и вымышленном мире. Незадолго до релиза Alan Wake 2 Remedy поделилась пачкой концепт-артов по игре, но в данный момент нам интересен лишь один из них. На арте изображена, судя по вязальным спицам, Мэнди Мэй, стоящая в каком-то техническом помещении по колено в воде. Смею предположить, что это подвал дома престарелых или старый военный бункер. И вот вопрос. На место босса в лице Синтии Уивер сперва хотели поставить Мэнди, но позже переписали сценарий, или это намек на то, что она в качестве одержимой появится в DLC? В трейлере Андерсонов можно найти один из рисунков Логан, дочери Саги, где они вместе играют в видеоигру. Судя по образу существа и синей полоски ХП, играют они предположительно в Control, сражаясь с загадочным существом по имени Формер. Вот только в игре нет кооператива. Возможно, это намек на разрабатываемую мультиплеерную игру во вселенной Control. Кстати, похоже, что играют они на Xbox. Идем дальше. В Контроле главный герой часто посещал таинственное место под названием «Мотель с видом на океан», на некоторых дверях которого были написаны номера комнат, а на других странные символы. Темное место в Alan Wake 2 приведет вас в отель в Ocean View, собственно, с таким же названием, двери которого имеют маркировку, очень похожую на ту, что находится в центре управления. Кстати, о самом отеле я упомянул уже в начале видео. Кто не смотрел, перемотайте в начало и посмотрите снова. Исследуя жутковатые залы отеля Ocean View, вы столкнетесь с такими символами, как перевернутая пирамида и полуспираль с буквой S и крестом в центре, однако больше всего вам захочется побывать в номере 666. Следующий референс — открытка и офисная картина Ахти из Control находится в его комнате в доме престарелых в палате Ахти, которая удобно расположена рядом с таинственной спиральной дверью в палату 306. На самой картине изображен мужчина в банном полотенце, стоящий на крыльце заведения на берегу озера и держащий в руках кружку пива Ахва. На этом рисунке изображено расположение водной сауны, которая, похоже, является тем, чем славится этот город помимо мира кофе. Обитатели дома престарелых Вальгаллы часто посещают сауну в Уотере, и это дает Ахте возможность попеть в караоке в соседнем зале Суоми Холл. Картина в комнате Ахти точно соответствует рисунку на стене в его кабинете уборщика в доме престарелых, а также изображена на коллекционной открытке Ахти в игре Control. Еще не устали от отсылок к игре Control? Если вы зайдете в сауну, то увидите там желтую резиновую уточку, которая сидит в ведре и позже появляется в других местах, как будто размножается или следует за сагой.
Парк трейлеров изобилует розовыми пластиковыми фламинго в качестве украшений газона, точно таким же, как в Control. Поясные манекены можно увидеть по всему подвалу студии Мистера Дора в том месте, где находилась обувная коробка. Что ж, вы все еще не устали от тотального контроля? Это довольно жуткая скрытая деталь, с которой вы, возможно, не сталкивались в Alan Wake 2. Перевернутая черная пирамида — это не просто марка сигарет, как вы могли подумать. И вы можете увидеть ее в темном месте, когда ваш фонарик случайно посветит на один из светильников в дверных проемах. Расслабьтесь, это всего лишь тень. В отражении тени, созданном с помощью фонарика, видна перевернутая пирамида, как будто она распространяется изнутри лампы. Когда вы разговариваете в Control с пультом управления, общение происходит через черную пирамидальную структуру. Не кажется ли вам, что из-за количества ссылок к другой игре вы словно в нее уже окунулись, хоть даже не играли? Вот там еще одна. ФБК в Брайт-Фоллс. Федеральное бюро контроля обладает юрисдикцией в Брайт-Фоллс, в первую очередь в районе, прилегающем к озеру Колдер. Когда вы встретитесь с первым помощником шерифа, прежде чем отправиться на место преступления через лес, вы увидите на заборе табличку «Вход воспрещен от ФБК». Позже, в другой главе, вы увидите более активное присутствие ФБК в лесах. Техник ФБК по имени Стивен Лин расскажет вам, что Федеральное бюро контроля следит за вулканической активностью и уровнем токсичности воздуха. После того, как сага пройдет через череду жутких событий, вы увидите на мониторах в том же месте предупреждение о том, что в озере Колдер произошло событие, изменившее мир. Вы можете найти книгу, написанную Каспером Дарлингом, в гримерке Мистера Дора в студии, когда вы впервые играете за Alan Wake. Напомню, Дарлинг сыграл важную роль в игре Control, как руководитель исследовательского отдела ФБК и ответственный за создание усилителей эдронного резонанса. Игровой автомат «Смертельный ралли», который можно найти в одной из комнат отеля Брайт-Фоллс, является отсылкой к первой игре Remedy, выпущенной в 1996 году. В 2011 она была переиздана на Android, а год спустя в Steam. Помимо прочего, в обновленной версии появился новый играбельный персонаж в лице Барри Уиллера из Alan Wake. Одну из композиций для игры записал Poets of the Fall, без которой теперь не обходится ни одна игра Remedy. Часть игроков не дают покоя несколько закрытых, но при этом доступных для взаимодействия дверей в игре. Многие предполагали, что за ними может находиться дополнительный контент, включая страницы рукописи. Первая дверь находится в закусочной Oh Dear Dinner, вторая в Нью-Йорке возле эстакады надземной станции метро. Одному из пользователей Reddit удалось их открыть, пусть и не совсем легальным способом. За дверью в закусочной ожидаемо оказалась кухня. Правда, путь к ней преграждает невидимая стена, из-за чего нельзя полностью смотреть помещение и заглянуть в подсобку слева. А в Нью-Йорке скрывается небольшой магазин с парой игровых автоматов Death Rally. Не исключено, что он будет доступен к посещению в будущих DLC. Но, к сожалению, за закрытой двери без возможности взаимодействия попасть пока не удалось. Алан после попадания в Брайт-Фоллс носит ту же рубашку, которую носил в другой части игры Alan Wake American Nightmare. Да, это слишком явная отсылка, которую считал каждый фанат, но именно из-за нее многие сразу же стали догадываться, что из озера мы, возможно, выловили еще и Скретча. Сэм Лейк вообще очень любит делать намеки, предвосхищая будущие события. Если в первой части игры мы узнавали о них со страниц рукописи, понимая, что ждет впереди, то в Alan Wake 2 все стало намного тоньше. Сюда можно отнести постоянное ощупывание лба после каждого пробуждения Алана или цитату «это не петля, это спираль», которую можно услышать, посмотрев в кинотеатре фильм Зейна гораздо раньше, чем закончится игра. Также двусмысленными спойлерами пестрят разговоры с Ахти и тексты песен. Кстати, о страницах. Почти все указатели и информационные таблички «Темной обители» — это страницы рукописи и эфиры радиопередачи с первой части Alan Wake. Некоторые пользователи усмотрели на карте метро еще и текст на латыни, который после перевода приняли за сообщение от совета из Control. Слишком уж схожа манера подачи, но, на мой взгляд, это просто бессмысленный набор слов, который используют дизайнеры для заполнения пустых мест на макетах. Также в метро многие обратили внимание на номер стоящего на станции вагона. Под таким же номером у Лего выходил набор с поездом-призраком Monster Fighters. Пасхалка это или просто совпадение, решайте сами. Однако, факты говорят за себя.
Чертоги разума, в которые может погружаться сага для анализа и структурирования полученных данных, вероятно, является отсылкой к Дворцу памяти из книг о Ганнибале Лектере, или же чертоги разума Шерлока Холмса из современной интерпретации с Бенедиктом Камбербэтчем. Дворец памяти — это система хранения информации в голове доктора, разбитая на комнаты из воспоминаний, где он мог хранить и в любой момент воспроизводить любую ранее полученную информацию в мельчайших подробностях, прямо как и сага, или Шерлок Холмс. Также в одноименном сериале про Ганнибала немаловажную роль играет символ оленя. И если брать поверхностно, то там олень символизирует собой указывающий путь и приводящую к ответам сверхъестественную форму интуиции главного героя Уилла, охотника на серийных убийц, работающего на ФБР. И снова звучит знакомо. Олень в Alan Wake 2 является тотемным животным саги, так же как у Алана сова. К слову, для тех, кто не знал, скажу, что если найти в игре все 13 чучел оленей и погладить их, то вам откроется маленький секрет, а если углубиться в игру и копнуть чуть глубже, можно понять, кому принадлежит комната 108. Само же число 108 является особенным в ведической культуре вообще и в йоге, индуизме, буддизме в частности, а также в астрологии, нумерологии. Так, есть только 108 чакр, с которыми вы можете работать. Таким образом, число 108 стало значимым. Если вы носите четки, то это 108 бусин. Если произносите мантру, то 108 раз, потому что вам нужно работать со 108 чакрами. Это число значимо. Поэтому на Востоке 108 используется во всем. Расстояние между Землей и Солнцем составляет 108 диаметров Солнца. Расстояние между Луной и Землей — это 108 диаметров Луны. Разница между диаметром Земли и диаметром Солнца — это тоже 108 раз. Это священное число, в котором заключена магия совершенства и успех. Вернемся к сериалу. На самом деле в сериале «Ганнибал» олень имеет гораздо больше символических слоев, но Ремеди могли ограничиться поверхностной интерпретацией, а не воспроизводить всю сложную структуру сериала. В любом случае, данная теория имеет право на жизнь с учетом того, что гейм-директор игры Кайл Роули указал среди источников вдохновения, на которые Ремеди ориентировалась при создании концепции Alan Wake 2, в том числе и Ганнибала. Один из персонажей, с которыми вы встретитесь, шериф Тим Брейкер, которого играет актер Шон Эшмор, тот самый, который сыграл главного героя Quantum Break от Remedy. Само его имя представляет собой игру слов, означающую «разрыватель времени». Вы пару раз можете встретить его в темном месте, где он рассказывает Алану о снах, где он есть кто-то другой. И рыжеволосая женщина, кем могла бы быть Бет Уайлдер или Джесси Фейден. Обоих рыжеволосых женщин играет Кортни Хоуп. Независимо от того, путешествуете ли вы по мрачному месту или же по Брайт Фоллс и Уотере, вы, возможно, замечали, что повсюду валяются коробки из-под пиццы. На них, к слову, написано «в любом месте». Кроме того, шерифу нужно что-то есть, пока он запер в темном обители. Согласитесь же. И, похоже, его любимая пиццерия Назарено. Вы даже можете заметить вывеску заведения в переулке, куда вы сходите, чтобы забрать револьвер Кейси. Название Назарено не случайно. Коробки для пиццы — это дань уважения ведущему художнику по окружающей среде Remedy Назарено Урбану, который не только создал все захватывающие леденящие души игровые иллюстрации для Alan Wake 2, но и был старшим художником по окружающей среде в Quantum Break и Control. Старые боги Асгарда, Ахти и дворники, похоже, не единственные вымышленные внутриигровые музыканты в Alan Wake 2. Эндерсон также является поклонницей певицы по имени Бон, и у нее есть постер ее тура True Colors 2018 года, который также можно найти в ее комнате в трейлерном парке. Розовый, фиолетовый и темно-синий цвета не случайно являются отсылкой к игре Life is Strange. Именно эти цвета использованы для имени Бон, и остальная часть надписи на плакате идентичны красочному всплеску, который можно увидеть на обложке 2021 года Life is Strange True Colors. В то время как Алекс Чен из той игры обладает способностью проникать в чужие эмоции, у нашей же саги есть способность проникать в сознание людей для поиска улик и ответов. К тому же ее реальность при этом искажается, и жизнь становится странной.
В игре есть интересная сцена, в которой наши боги пьют пиво, или алкоголь, который заменяет все и вся. Пиво дается предпочтение даже взамен вина и виски, преподносится как напиток настоящих мужчин всех времен и народов, цари, епископы, работяги, все они пьют пиво в древности. Штука в том, что пиво было предпочтительной альтернативой воде, которая часто была небезопасной для питья в исторические времена. Возможно, и тут показывается, что в воде, в дожде имеется некая черная сущность, и чтобы не попасть под ее влияние, наши боги решают пить только алкоголь. Вот вам небольшая мета-пасхалка, посвященная истории Remedy. Самым первым крупным экшеном, разработанным студией, был Max Payne в 2001 году. Что было примечательно в главном герое, так это то, что креативный директор и сценарист Remedy Сэм Лейк придал этому персонажу свою внешность, а актер Джеймс МакКефри озвучил его. Переносимся в 2023 год. И Alan Wake 2 вернет Сэма Лейка в качестве игрового персонажа в роли вымышленного агента ФБР Алекса Кейси из романов, а крутого детектива снова звучит Джеймс МакКефри, которого, к сожалению, больше нет с нами. И, возможно, для кого-то это не очевидно, но Алекс Кейси — это и есть Макс Пейн. А имя второго из-за авторских прав, которые принадлежат в данный момент Rockstar, Remedy использовать не смогли, поэтому немного подменили понятие, вот так вот схитрили. Еще больше Макс Пейна привлекает внимание и Алекс Кейси из Dark Place, поскольку он уже не тот, кого вы знали в качестве партнера саги в Bright Falls. Вам будьте же вы людьми. Кто мы-то? Кому ты обращаешься? Я один здесь, нахуй! Кто людьми-то, бля? Я уже не человек, бля, я зверь, нахуй! Он не только становится страшнее и больше похож на вымышленного детектива, созданного Аланом, допрашивающего свидетелей и даже произносящего монологи в стиле нуарного Макса Пейна. I released my finger from the balls. The American dream come true. Но его одежда меняется. Кейси одет в культовую кожаную куртку, белую рубашку и бежевый галстук с психоделическим рисунком, который Макс Пейн использовал в качестве своего гардероба. Вероятно, это еще один намек на ожидаемые ремейки первых двух игр Макс Пейн от Remedy. Если у вас хватит смелости прочесать лес вокруг озера Колдрон, вы можете наткнуться на несколько записей в блокноте рядом с книгой в мягкой обложке под названием «НЛО и ты», которая претендует на звание лучшего руководства по обнаружению летающих объектов. Эта заметка написана одержимым Тимом Брейкером, который верит, что НЛО — это объяснение того, что с ним происходит, и даже пишет, что ему кажется, что мистер Дор, возможно, наблюдает за ним. Упоминание о том, что «Я правильно сделал, что приехал в Брайт Фоллс», подтверждает его правоту. На столе шерифа в офисе вы даже увидите несколько томов книг по НЛО, и он обсуждает их на своей доске вещественных доказательств. То, как на НЛО ссылается случайным образом, все эти теории о них напоминают тему второго сезона сериала «Фарго», криминальной драмы о маленьком городке, в сюжетную линию которого необъяснимым образом включены случайные научно-фантастические элементы, связанные с НЛО, например, летающая тарелка во время пристрелки в мотеле. Конечно, разумеется, это далеко не все, что есть в игре, но часть пасхалок, на мой взгляд, таковыми не является, вроде появления в игре Ахти, который есть в Control, но это тут явная часть сюжета. Ну или, возможно, один и тот же персонаж, связывающий две игры. Что ж, а самую главную пасхалку, почему главный герой из белого превратился в черного, я объяснить, простите, не в состоянии, увы. Возможно, тут есть намек на влияние темной сущности в виде Netflix на все вокруг. Ну и многие другие явно отсылки на Quantum Break и Control я не стал сюда включать, так как они и так плавают на поверхности перед игроками регулярно. И все-таки на творчество Сэма Лейка оказало большое влияние слишком много произведений и культурных феноменов. Не забудьте подписываться на канал, ставить лайки и обязательно писать комментарии, свои мысли. Если хотите меня поддержать, все ссылки есть в описании. Что ж, надеюсь, вам было интересно, а мне пора принимать таблеточки. Поэтому до скорых встреч.
Чем занимаешься? Я пастух, царь. А твое, аркадиец, твое ремесло? Я скульптор, царь. А ты? Я пашу землю. Подписчики! Каково ваше ремесло? Мы наступаем смело, 300 отважных солдат. Мы крестим каждого, доверяя нести флаг. Наносим снова крах зажиточной империи, чтоб не опускался хуй, дабы быть первыми.